Мы сегодня здесь собрались для того, чтобы поддержать возможность каждого человека говорить, что считает нужным, бить то, что считает нужным. Я не очень близко, так как, чтобы не близкий друг Хаски, но то, что произошло, конечно, не очень приятно. Поэтому мы сегодня здесь собрались, безумно крутейший концерт. Спасибо всем, кто сегодня здесь. Попою. Сейчас как будто ничего нет. Барабанщик, ждем сейчас, как вы прозвучите. Кирстоновы здесь. Если, честно говоря, если сейчас вывалятся все, кто находится там за кулисами, конечно, здесь будет не хватать места. Ну что? Надеюсь, это не ты сделал. Ну, давайте поддержим нашего барабанщика Валеру, он замечательный человек. И споем для него, он играл в группе Стаса Михайлова, и споем для него песню, которая всегда мотивирует его на быстрое начало концерта. Без тебя, без тебя. Готовы, ребята? Поехали. Без тебя, без тебя. Понял? Все не стало сразу без тебя. Сына, я на правильном мероприятии, ребят. Валер, ты слышал, да? Шучу, потому что его зовут Саша, но ничего страшного. Маша. Ну давайте, ну что уже, дом, барабан же, он все равно под фанеру, ребят, ну хороший, тонкий день. Накручивай, смотри, горелка. Валер, спроси, как его зовут, да, интересно, человек, кто накручивает. Я не хочу пить. Щелка, бомба. Старик, да я сам готов свистеть. Я честно за вас и сам в шоке, что такое происходит. Очень стыдно за Валеру. Человек изначально не очень, и думаю, что... Валер, дай, пожалуйста, покажи. Все, как будто ничего не было, я сейчас уйду и выйду, и вы встретите. Девушка, не грустите, пожалуйста, хорошо? Хаски отпустили, не нужно грустить больше. Вы так тоскливо стоите и смотрите на... Знаете, как меня зовут, да? Я пожилой человек, я немногие знают, меня зовут Василий Пленка из Ростова-на-Дону. И здесь... Все, готовы, все? Ребят, я сейчас сам себя бью, сейчас будет просто шоу космодромное, пожалуйста, встречайте следующего исполнителя. Как-то я смотрю на небо.
глазами. Помни нас, помой лица слезами, помой лицо слезами. И целый мир замен, и вся жизнь с перед глазами. Я не чувствую, как замерзаю, ухожу в мамы. И не стал позвать.